Всем привет, ребята! И сегодня я покажу вам тутор на вот такие вот очки и лицо, и на наушники. Вы писали мне в комментариях, ну и уж так уж и быть, я сделаю вам. Первое, мы заходим на вот эту карту, чтобы получить те наушники. Вот такая карта. Кто знает, тот может легко в нее зайти. Ну, загрузка. И теперь мы идем вот в эту вот белую трубу. Не знаю, как она называется, но идем туда. Вот нам даже стрелочка показывает, нас всасывает сюда. Теперь мы должны у вот этой девочки нажать на эту зеленую кнопку. Если у вас она красная, то значит вам нужно собрать денег и потом уже нажать на эту девочку и нажать на зеленую кнопочку. И потом вам дадут эти наушники. Только я сейчас буду дальше делать. Просто у меня не появилась эта штука, а оказывается у меня уже есть эти наушники. И так что можете, пожалуйста, перелистать. Ну вот. Ну и все, ребята, вам дают вот такие вот наушники. Теперь я вам покажу тутор на эти очки. Вот. Мы берем с вами одну девочку. Сейчас. Но вот тут вот все платные. Вот я сохраняю скин. Например, пускай будет ГГ. Когда выпиваешь в Голман 2, тогда пишешь. Ну и вот мы берем вот такую вот девочку, и вам дают эти очки. А мы в следующем видео покажу, как получить голову.